Всем привет, друзья! Как всегда, я ArtCrow, и сегодня мы снова с вами поиграем в Standoff 2. Это вторая часть. Ребята, я не ошибся, с этого момента я ArtCrow. Да-да, ребятки. И смотрите, я купил себе наконец-таки АВМ. Он стоит 0.30 голды, брал я его за 0.31. Там небольшой скачок курса был, так что я его взял вот за такую вот цену. Мне этот авик очень даже нравится. И я думаю, в этом ролике мы с вами откроем даже боксик. Ну, а мы опять идем в битву снайперов. В этот раз уже с новым, с крутым скином. Не поверите, ну да. Кому-то он может показаться обычным, но для меня скин на АВМ, абсолютно любой, абсолютно по любой цене, может сыграть очень-очень-очень большую роль. Ну, ребятки, давайте, мы сможем. Так, ладно, я беру террористов, иду в свою нычку. Так, там пока никого нет. Так, надо привыкнуть. А то я уже отвык от авиков. А, я не попал в чувачка. Опа, в голову снял чувачка. А, он меня первый. Ребята, просто смотрите люту. Да ну, он мне в голову? Да ну так нечестно. В спину, в крысу. Видали, каким красивым ноускопиком был? Так, оп. Залетаем. Оп, ножичком. Оп. А, блин. Он с своей бабочкой тут бегает. Так, а ну-ка чекайте. Тупо чекайте, ребят. А! Да ну блин. Чел. -2. -3. А, да что за... Ну, -4. Так, что у нас? Я пока на втором месте хорошо иду. Так, погнали. Тихо. На! А, да как ты это делаешь? Алло, с своей бабочкой надоел уже. Бегай тут в крысу, всех мочит. А, он увидел, что я в него целюсь, и сбежал. Ну как? Вот ненавижу таких чуваков. Они просто встают, и их потом понятно, ноускопиком. Погнали. Я знаю тут. А, я в него не попал. Он присел. Читы. Мне кажется, его надо банить. Тихо. Да блин. Почему АВМ перезаряжается полвека? Ну как? Не попал, меня убил. Издеваетесь? Да ну вы гоните, блин. Да как? Чё в спину? Па! Я ему нанес 86 урона, а он у меня уже 3 раза снес.
Придурочный. Уйди. Ой. Одного. Так, оп. Оп. Ушел. Ага, оп. А, ну в спину. Ну в крысу. Птица Катина. Да блин. Да ну как? Мне в хэт прописал на 500. Ужасно. Отыграл. Ужасно. А ну конечно, мы 3 против 5. Действительно. Это ж так легко и правда. Удачи. Удачи. Спасибо. Плюс 5. Офигеть, как много. Мне бы хотя бы плюс 10 взять. И тогда все будет прекрасно. Я, кстати, вне серии поднял себе еще левел. У меня теперь 8. Но в прошлой серии был 7, кто помнит. Сандярдс, окей. Так, ребят, пишите в комменты, кого научить играть с авиков стендов. Может, дадите мне свой номер, и мы потом созвонимся, и я вас научу. Вполне. Так. Ну-ка. Теры. Берем нож. Да как? Сколько я выстрелов ноускопом сделал? Вау. А, прострелом. Окей. А, я не успел до него добежать. Фига, я заспавнился. Да ну как? Погнали разносить мастера ноускопа в деле. Чекайте. Салам алейкум, блин. Я просто выстрелить не успел. Неважно. Как тяжело одному против 3, блин. Как я не попал в него? Да как? Он меня еще и с ножом убил. Гоните? Пиздец, блин. Заяц, блин. Бум. Да ну... Вот у него такой же скин, как у меня. То
Вы серьезно? Они там вчетвером отвлеклись на одного чувачка? Скажите, почему сейчас урон не прошел? Я ведь типа... У меня перекрестие было именно там, где стоял чел. Вот. Иногда бывает, что такое, типа, вот это вот попадание есть, типа, белое перекрестие появляется, но урон почему-то не засчитывает. Ну вот опять, вот сейчас было, вот видели, там было белое перекрестие при выстреле моем, но килл не засчитался, спасибо. Да ну как? Я на последнем месте, у меня всего 2 килла. Как так? Че, я тебе, ну, скоп меня перестрелил. Сальтуху. Что? А почему я его не увидел? Это законно? А, он меня ждал там. Ну это понятно, сейчас было. Очевиднейше просто. Да ну как? Я его еще ножом не убил. Вот что это за лагучий медвежонок, блин? Что? Опять же, я его не... У них подсадка была. В крысу. Вот как надо играть. Сюда. Ходим. И он меня убивает. А почему там тупо чел бежал и ничего не сделал ему? Как? Я не понимаю, как они ноускопами так попадают люто. Да блин! Еще и слева! В спину! Да ну я не понимаю, как они это делают. У меня киллов больше, почему я на 3-м месте? Ну это нечестно. Десятку хотя бы дали. Ладно, сейчас закрываем боксик. Я, кстати, не знаю какой. Ребят, кто шарит, напишите, пожалуйста, в комменты, какие боксы лучше покупать. Там Шарп, Скорпион. Я, кстати, еще играю в один симулятор кейсов. Так. Какой из этих 4 боксов лучше покупать? Шарп, Empire, наверное, Скорпион или Фабл. Сейчас посмотрим, что отсюда можно. Но этот я точно покупать не буду. Мне здесь нечего ловить. Здесь, ну так Найн пойму. Я здесь отсюда выбил Юспик, так Найн, Фабом. Ну из анкомонок ничего не выбил, только если... Но мне песты, в принципе, не нужны. АКР-12 тоже не нужен, значит нет. Отсюда я дропнул М40 и АКР-12. Но я его продал. Пистолет мне не нужен. АКР-12 мне тоже не нужен, потому что у меня есть круче. У меня есть анкомонка. Фабом. Так, ну что у меня на Фабом? Что? У меня на Фабом один скин вот этот. Зеленый. Ну, как бы он меня устраивает. Не хочу себе другой покупать.
Так. Это мы смотрели. Пайр, вот он. Отсюда я уже достал вот... Не, авик я не выбивал, авик я купил. Акерскейл, юмпик. Акерскейл я достал, юмпика не было. СМ... Короче, дробаш тропик мне тоже не нужен. Так, отсюда. Ну, я отсюда только дигл выбил, и все. Вот шарп можно пробовать открыть. Можно будет дропнуть фамас. На М110 хотелось бы себе взять. Выбить. Давайте шарп купим. Покупаем одну штуку. И, ребята, давайте. Фабом-бум хотелось бы взять аркану. Так, далее. Акертек Кинг. Вот красивый скин. Надо потыкать ему. Во, вот этот хочу скин. Красивый вообще. Ну, погнали. Давай, ну синий, ну почему? Там очень близко было к рарке, но выпал МПшка. Ну почему? Бомбит меня, бомбит. Спокойно. Сколько стоит вообще? 0.11. Вот авик у меня стоит 0.30. 0.32 даже сейчас продается. 0.31. А КР-12, он такой... Стоп, 0.40? А чё он такой дорогой? По-моему, он был 0.12 вообще. Или я ошибаюсь, 0.24. Ну МПшка, она тут лишняя. Ладно, ребята, на этом мы будем заканчивать. Всем удачи и пока.